Вітаю вас, шановні телеглядачі та користувачі інтернет-ресурсу Ютуб в ефірі Уніан ТБ Програма Тема дня, у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб. І сьогодні будемо говорити про кадрові зміни на митниці і в податковій та власне, чи можна їх вважати реформою. Розібратися в цій темі нам допоможе управляючий партнер аудиторської компанії PSP Audit Дмитро Сушко. Добрий вечір. Добрий вечір. Дякую, що завітали. Что ж, вчера премьер приняв отставку главы Державной Фискальной Службы Игоря Белоуса, а также освободил двух его заступников. Чем были спровокованы эти кадровые решения? Ну, прежде всего нужно говорить о том, что с 24 февраля они были отстранены и по ним проводилась проверка. По факту было представлено для комиссии 250 жалоб, по результатам которой премьер принял решение о том, что есть необходимость в этой отставке всех троих ключевых как бы, руководителей ведомства налогового. До речі, спеціальна міжвідомча комісія назбирала доказів на не на користь керівництва ДФС на 200 тисяч сторінок, 20 тисяч вибачаюся. Втім, міністр еконоекономном розвитку Абрамаючу зазначив, що реальних порушень прав і свобод підприємців там не більше ніж 200 сторінок без конкретики. Тож, на вашу думку, яких саме ключових помилок допустилися керівництво ДФС? Ну можна о тому що со своєї сторони. Ключевая проблема это кадровая проблема, то есть э, качество той работы, то есть партнерство, о котором заявляют руководители фискального ведомства, на самом деле на практике оказывается совсем не партнерством. И акты проверок э, на сегодняшний момент они фигурируют достаточно прагматичными замечаниями, за которыми нет суть. И э, как следствие, то есть недовольство бизнеса, я просто думаю, что это малая доля фактов тех, которых на самом деле решились дать информацию как бы, на рассмотрение вот этого вот совета, который был, комиссия, которая была создана по расследованию. Много фактов остались как бы, просто фактами, которые на сегодняшний момент просто в целях больше, наверное, страха, то есть в будущем, что это может иметь обратное какое-то действие, бизнес просто не стал эту информацию как бы, отдавать как бы, в комиссию. Я не скрою, ко мне тоже приходили представители из комиссии, как бы, которые предлагали предоставить такие факты, которые есть. Но на тот момент, как бы, вот из приятного то, что я отмечу, как бы вот действительно было в части работы той же государственной фискальной службы, они откликнулись первые, ну то есть для того, чтобы снять все-таки негатив, тот, который в социуме, как бы в части как бы фискалов накопился, предложили как бы то есть со своей стороны разобраться, с, возможно, такими же проблемами, только изнутри и выявить как бы там факты, где на самом деле они были неправы. Мы таких несколько случаев Предоставили інформації і на самом деле, как бы остались довольны на обратную связь, которую нам дало налоговое ведомство по таким случаям. А наскільки відкрито працювала ця комісія? Чи могли якось прослідити за її діяльністю бізнес представники бізнесу? Я знаю, что от общественного совета при государственной фискальной службе были представители, которые активно приглашали к себе в команду и которые работали в этом направлении, собирали информацию. Поэтому сказать, что комиссия была как-то вот совсем закрыта, и мы не знаем, кто там был, я бы не сказал. На самом деле, то есть не знаю до конца, какую информацию собирали из СМИ, просто то, что видно было, то активно занимались как бы больше, конечно же, таможней. И снова же из всех троих, наверное, как представитель как бы вот, от бизнеса, я скажу, что господин Макаренко, наверное, меньше всего вопросов с нашей там, части как бы, у него, к нему было. А снова же вопрос стоит в команде. То есть он не в ответе, как бы как с человеческой точки зрения, как бы за всех сотрудников, которые работают на таможне. И не все схемы он может молниеносно разрушить, как бы Просто приедя и отработав короткий какой-то промежуток времени. Почему а я удалось? Да. Прежде всего, необходимо, как бы, чтобы было эм, развязаны руки в наборе команды, для того, чтобы эта команда вообще была. То есть с ней нужно заходить, как бы, чтобы это люди были, которыми ты доверяешь. Ну и, соответственно, нужно первым делом предлагать какую-то серьезную кадровую реформу, которую, в принципе, за год эм, представители налоговой как бы, в общественности не вынесли. То есть нужно было аргументировать конкретными показателями, то есть какие, например, нужно видеть как бы, показатели заработной платы госслужащего для того, чтобы он был максимально удержан от возможности каких-то коррупционных деяний. Да? Нужно говорить о том, что на сегодняшний момент иллюстрация должна была выполнена качественно то есть они как мы видим произошла просто не иллюстрация а ротация и на самом деле как бы на местах те, те же самые люди системы которые работают уже в ней там 5 10 и 15 лет кто-то потреблялся а, в кабмин ну прежде всего на рассмотрение кабмина нужно было вынести эту концепцию тогда бы уже мяч был бы на стороне кабмина и можно было бы говорить о том что далее как бы уже слово за кабмином но мы не увидели даже этой концепции и по факту мы увидели на местах старые кадры которые работают с теми же подходами Насколько, в принципе, логичными можно вважать эти освобождения, если до внимание, что свит между видом чьей комиссии премьер-министр даже не прочитал, о чем, кстати, сам признался? Ну, вы знаете, наверное, все-таки следует здесь говорить о том, что накопился определенный негативный вокруг самой фискальной службы, который постоянно приходил, видно, в разных источниках информации к самому премьеру. И решение, наверное, уже в этой части как бы было где-то принято. Просто первоначально, как бы, чтобы это выглядело публично, была сделана процедура отстранения, по результатам которой как бы, уже были уволены как бы, данные сотрудники. Здесь снова же нужно говорить о том, что человек, который будет на смену, то есть он должен иметь прежде всего команду, он должен иметь четкий план, стратегию, как бы, за какие периоды времени он что предлагает сделать. Ну и налоговая для того, чтобы стать партнером, даже в условиях вот сегодняшнего достаточно сложного положения в экономике и прежде всего нужно говорить о том, что есть сложности как бы у бизнеса, то есть падает потребительский спрос, это зависит как бы налогообложения в том числе, которые показатели будут уменьшаться в любом случае как бы если сейчас как бы не сделать какие-то интервенции, часть как бы поддержать как бизнес, сделать, заинтересовать, как бы, чтобы инвестиции пришли как бы, в Украину. Нужно говорить о том, что налоговая должна иметь некий сглаживающий фактор, где бы она выступала на самом деле бы партнером и в ситуациях, когда есть, например, какие-то несогласованности в законодательстве, принимала позицию все-таки налогоплательщиков, поддерживала их и действительно несла где-то больше административную функцию, чем функцию карательную, которую как бы сейчас по-прежнему, как и в прошлые времена, продолжают держать. Зараз оголошено новий конкурс на заміщення посад у керівництві Державної фіскальної служби. Керівник безпосередньо має керувати податкову митницю і податкову міліцію, звітуючи про свою роботу безпосередньо міністру фінансів. І у нього буде вже два, вже не два, а чотири, чотири. заступники. Да. Чи слід вважати це реформою? Плюс, наверное, то, на что жаловался вот последний руководитель государственной фискальной службы, на то, что как бы люди, которые назначались как бы на налоговую милицию, на таможню, это были не люди его команды. И из-за этого у него была сложность с влиянием на данных как бы должностных лиц. На сегодняшний момент ситуацию как бы развязывают, ну, то есть в пользу как бы руководителя государственной фискальной службы, то есть он получает возможность Четыре зама иметь. Соответственно, эти замы будут работать по направлениям, те, которые он определит. Ну и, наверное, кроме этого, еще последняя информация, как бы будет переподчинение налогового ведомства. И будет подчиняться оно не кабмину, напрямую, как сегодня есть, как бы, а будет подчиняться уже непосредственно Министерству финансов, которое в этот кабмин входит. А, а какую в этой реакции бизнеса на сегодняшний кадровые измены, у ключевых для него ведомствах? Адже Украину наразе как страну с наипотужнейшим податковым тиском на предприятия. Вопрос снова же не в законодательстве, вопрос его применения. Вопрос как бы в подходах. Изменить это буквально с, тем, с тем зарплатами, с той ментальностью, которая сложилась как бы, в среди сотрудников налогового ведомства очень-очень сложно, молниеносно. Это необходимо делать поэтапно. Соответственно, как бы для того, чтобы э, эти этапы были, нужно предложить какую-то стратегию. То есть тот руководитель, который приходит, он должен как бы, в первое же время, только он придет на должность, он должен четко дать понять, куда он движется и как он будет этот, э, достигать этот эффект. Как бы, да. Э, э... Этап. Ну, прежде всего, как бы нужно показать кадровую реформу. По аналогии, я не считаю, что это, возможно, в 100% можно применить как бы в части налоговой службы. Все-таки здесь специалисты немножко как бы другого направления, но реформа в МВД, которая как бы на сегодняшний момент как бы идет, да, то есть она на самом деле оставляет за собой достаточно позитивные ожидания, то есть как бы от этой реформы. Наверное, что-то подобное нужно пытаться делать и в государственной фискальной службе, э, снова же через поднятие заработных плат, через систему как бы роста сотрудников как бы по служебной лестнице, то, чего как бы на сегодняшний момент в органах как бы государственной фискальной службы очень утеряна эта нить, то есть как бы сравнивать первые шаги, когда формировалась служба, то есть на самом деле как бы за выслугу были продвижения по карьерной лестнице, на сегодняшний момент это очень слабо работает. И идти навстречу бизнесу, то есть нести как бы основную как бы, цель для налоговой службы, то есть это цель администрирования, то есть цель, которая должна, они должны быть подсказывать, помогать и где-то быть мостиком вот тем вот между сегодняшним законодателем, который может быть иногда прописывать достаточно жесткие реформы и бизнесом, которому иногда нужно помочь, как бы, то есть подсказать и пойти на его больше сторону, чем как бы, на сторону государства даже. Может, у, каких у представителей бизнеса есть кандидатуры на посылки? До головы главы ДФС? Сложно мне об этом говорить в вопросе. На сегодняшний момент знаю, что в главе Министерства финансов поручено кандидатуру отбирать. Слышал, что целый ряд различных организаций общественных собираются участвовать в этом процессе и делегировать своих представителей. На конкретные какие-то личности, то есть пока обсуждать не готов. Разумеется. Тоже вам дякую. А това глядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був управляючий партнер аудиторської компанії PSP Audit Дмитро Сушко. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма Тема дня. До наступних зустрічей.